На 130-м километре автодороги Копти-Глухов-Бачевск сотрудниками полиции по обслуживанию стационарного поста Вертивка во время несения службы был остановлен автобус ИВК белого цвета, который двигался со стороны Сумской области. При проверке документов было установлено, что в данном транспортном средстве переводится косметика. На коробках была надпись, что косметика произведена в Харьковской области. При осмотре данного вида продукции было выявлено, что товар этот произведен э, в Крыму. Товар контрабандным путем завезен на территорию Украины с Крыма. Водитель происхождения товара не мог объяснить. Он просто объяснил, что данный товар он везет с э, э, Сумской области э, до города Киева. Данный автомобиль был э, доставлен до Бахмачского отделения полиции. Информация внесена ЕРДР. Открыто уголовное производство за частью 1 статьи 229 Криминального кодекса Украины.